Привет, ребята! Давно не было меня на моем канале. Ну, впрочем, как обычно, нерегулярно. Все обещаю справиться, все никак. Бытовые хлопоты немножко отвлекают. Привезли мы цыпленка 2 сентября, привезли не суточного. Хотя говорили нам суточный, но уже с белыми крылышками, как оказалось. Покупка в пятницу, лупка в среду. И вес был 32, 36, 38 грамм. То есть катастрофически маленький цыпленок. На 5-й день цыпленок начал хрипеть. Сейчас у них обычная лампа, потому что жарко. На ночь ставим красную лампу. В брудере 30-32 градуса. Сейчас было 32-33. Вот этот брудер у нас с терморегулятором. Здесь от 30 до 34. Цыпленок хрипит, кушает хорошо, стул хороший, поноса нет, никакого цвета аномального нет. И цыпленок хрипит и чихает. Слышите? Я не знаю, что делать в такой ситуации. Обратилась к одному блогеру, который занимается цыплятами. Ну, он предложил, мне не буду называть фамилию и имя, отчество, достаточно известный. Предложил заплатить изначально за консультацию, скинуть чек. Скинуть чек ему на Viber. Тогда он меня добавит в группу, и я смогу получить ответ. Терминала у нас в селе нет, в город выехать я не могу. Вот такая вот ситуация. Сейчас пропаиваем антибиотиком. В наличии был энрофлоксацин. Пол-миллилитра на 1 литр воды, 5 дней. Посмотрим, что будет дальше. Их было куплено 120 штук. Один отошел в первые сутки. Второй отошел через 2 дня. Через 3 дня после первого, то есть на 4-е сутки. Вот такие вот дела. Очень хочу вам показать, как они чихают. Но сейчас буду подносить телефон и буду пугаться. Ты на меня прыгаешь? Ты на меня прыгаешь? Боюсь. Ты петушок? Золотой гребешок. Мы будем пугать наших цыплят. Будем лечить, а результатах лечения расскажу вам в дальнейшем. Пожелайте мне удачи. Всем спасибо за просмотр.